пупум пу, пу, пу пум трам па пам парам тарам трам пам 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 Они пойти нам в гости? В гости? Да, я как случайно подумала, они пойти нам в гости? Программа «Звери в квартире» идет в гости. Тетяна і Сергій великі любителі домашньої живності. Їх оселя у центрі одного з густо населених районів міста. Подружжя перетворило її зі звичайної садиби на справжній живий куточок. Тут і рибки, і різноманітні представники когорти птаства. І, звичайно ж, собаки. Це наш красавець, середньоазіатська овчарка. Його звуть Аблай, тому ми дуже любимо лаяти. Дуже хороша охрана. Вот, очень умный. И очень маленький, я смотрю. Маленький? Нет, мы как раз любим больших собак, поэтому у меня всегда два кабеля. А это гарантия, что собака будет большая, голова большая и вообще большой. Вот, маленьких мы не очень любим. Зачем вам такая большая собака в городе? Мы просто любим большую собаку. Ну и плюс охрана. Мы его воспитываем только с любовью чтобы он был психически уравновешенный, чтобы даже если куда-то вышел или кто-то зашел, чтобы он никого не съел. Вам не ходить? <свят> Нет, лучше не ходить, конечно. <свят> он у нас выставлялся с детства. У нас есть и бесты, и best of best, и чемпион у нас Украины есть, не закрытый, по-моему, но есть и юниор. Ну, у нас много вообще-то, да. Азиат, он все равно характерный. Вот, он все равно упертый. Вот, он, ему будто бы и даешь команду сидеть. Вот, он, вот так присядет, бывает, а до конца не сядет. Сидеть! А до конца не сядет. Да? Пока вот так не гаркнешь на него, не это самое. Вот так И в строгости тоже надо. Сидеть! Сидеть! Что, да, не мама нравится. не буду, мама не буду. Нет, нет. Он любит ласку. Вообще, да. Строгость он не нет, любит. Не очень он любит строгость, он любит ласку. Они у нас не сидят на цепях, у нас нет цепей. Они у нас только в свободу. Прохождение вольер, когда люди приходят, закрываем. Вот и все. А так живут свободно. Чего нельзя делать с, э, при вашей собаке? Ну, вообще, если я рядом, ну, ну, замахиваться на меня, кричать не надо на меня. И вообще нежелательно при собаке, при любой. Не бежать, не кричать, ну, не замахиваться на него, конечно. Вот. А вообще они добрые, хорошие. А что можно делать? Гладить можно, любить можно. Можно да? погладить? Можно, и конечно. я поглажу. Конечно, дальше можно. Сойти, да? конечно, можно? Можно, да? можно тебя погладить? Можно, можно. я, конечно, очень я боюсь. Хорош. Ой, боже, не, не, такой не, не. Он мягкий, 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 слушайте, да. вообще класс. Хороший. Хороший, мягкий такой, большой, такие. Да, это медвежонок. Спасибо. Да, и мушка у нас на глазике. <laughs> <laughs> это с детства всех привлекало. Да. Ну, поэтому мы любим и восточника, ну, до этого немцы у нас были, и азиатов. Ну как но я же еще держит. и талантливый, смотрите, он говорит, я не просто красивый, Ой. я же еще и талантливый. Да, если бы мы больше занимались, я бы был очень талантливый. Скажите, кормежке он очень э, капризный. Нет, когда мороз едим вообще все, что дадут, но когда тепло, немножко перебираем. Вот, ну, мясо от обрезочки, кашки, все домашнее. Мы не признаем, честно говоря. Рекламу вам не сделаем ничему. Вот, поэтому мы за домашнее питание, за здоровое питание. Вот, поэтому так. Кто больше кушает, обла или папа? Не, ну, наверное, папа больше кушает. Я не знаю, вообще это сказки, когда у меня спрашивают, что я держу двух собак, что там проще свинью выкормить, то я не считаю, что они ведрами едят я не считаю. Ну, может, ведро на двоих <свят> в день. Вот, ну, не на одного. <свят> вот. У вас не один облай в семье? У, Нет, вас... У нас еще Рик в семье, восточник, но он тоже мальчик. Пока они были маленькие, они дружили. Но когда они уже выросли, они уже не очень дружат. <свят> То есть Рикуня хочет дружить. Вот восточники, они, ну, не знаю, он все-таки контактнее. Он хочет с ним дружить, он хочет с ним играть, но этот на него рычит. Что, уже раньше гуляли, а сейчас не подходи ко мне. Но у вас ну. во дворе живой уголок, можно сказать. Да, у нас и, и вас... попугайчики, у нас и голуби, и курочки, и качечки. <laughs> у нас всего понемножку. Мы будто бы и в городе живем, но так... <laughs> и не скажешь, когда к нам приезжают, говорят, село. <laughs> Зачем вам все эти хлопоты? А нам это нравится. Не знаю. Любим, наверное. Любит собаки. Папа любит... Папа у нас по птичкам, я больше по собачкам. Вот, я с ними выставляюсь, я с ними дрессируюсь, я с ними езжу, а папа занимается больше птичками. Тогда по поводу птичек мы идем к папе. К папе. Да. Голубы, они уважаются символом мира. А что для вас голубы? Для нас это хобби. Держимо дітства голубей, ганяємо їх, вирощуємо. Улікаємося ну, дуже добре. Хто вас навчив доглядати за цим птахом? Ну, це, мабуть, діток у мене був взагалі голуб'язиком, батько ні, дід да. Так що від нього це все й перейшло. Що вам доводиться робити з голубами? Що ви робите? Ну, що кормим, прибираємо. Розмножаємо, дивимося за ними. З якою метою? Ну, для душі. Для душі. Скільки у вас приблизно пташок? Ну, зараз не багато, навіть штук 150. Це не багато? Ні. А багато це скільки? 300 було. Що ви 3. з ними робите? Що, ганяємо, розганяємо, то копчик їсть, то пропадають. По всякому буває. Не їсте? Ні. Які вони взагалі в житті? Що це за пташка? Який в них характер? Ну, характер у них хороший. Вони знають, що це їхній дом. вони сильно високо літають, ну, в тому числі, що і сідають. Сідають і є почтові, які можна запустити далеко і прилітають додому, других городов навіть. От я бачу, у вас і прості, такі звичайні голуби, є і білі, і такі якісь е з хвостами, такі породи. Так. Є ніколаївські, Ніколаївське, та обикновенне, муренькі такі, ніколаївські. Ну, в основному всі Ніколаївські почтарі, а то з хвостами, то вже Павліни, трубачі називаються. Спілкуйтеся з, з голубами. Годуєте їх, спостерігаєте. А, ну, да. Що, Годуємо ви від... і Що ви відчуваєте при цьому? Ну, душу відводимо, як сказати. Поганяв і добре. Ви з ними говорите? Ні, ну говорити не говоримо, вони не... не говорять. Ну, а так ухажуємо. А як би мати крила, хотілося б? Хм, ну, вместе з ними б хотілося політати, так. Да. Паймать того копчика, що за ними ганяється. У вас іще є птахи, так? Є, є ще там птахи. є голуби, йдемо, подивимось. Це більше для краси голуби. Ці практически не літають, тут вони живуть. Ну, красиві, я так думаю. Яка порода? Ну, це теж Ніколаївська порода. Це такі чорні білоголові, чорнорябі, чорні смаляні, красноряби. Ви підтримуєте зв'язки з іншими конечно, шанувальниками? Звісно, їздимо на виставки, спілкуємося, бесідуємо. Приходять хлопці, ганяємо. Раніше держало багато Ну, Зараз вже держає 20% того, що було раніше. Бо їдеш по вулицям, голуб'ятники, всі стоять пусті. Хто помер, хто бросив, зараз пшениця дорога, все дорого. І Оце ті болячки. Це болячки, в цьому причина. Може б люди держали але ну, не хочуть і за болезні. Болізні дуже багато. Ну, а як не допустити хвороб? Ну, треба вбирати, треба своєчасно якесь, може лікарства давати. Ну, бачите, здоров'я в обліці літають. Це все, все, це і радості, і задоволення, це все в місті взяте. Ну, на него дивишься, и душа радуется, да. Это восточноевропейская овчарка. Привезенный он с Харькова. Папа у него чемпион России. Он еще молодой, игривый, очень игривый он ну это, это, вообще, это такой живчик, что когда выходишь только со двора, это сейчас под снегом где-то его палочки, игрушечки, что за порошил. Это только выходишь со двора, все, это палка в зубах или кусок снега, и он уже все, гуляй с ним, бегай с ним. Как он относится к другим существам? Очень хорошо. Это будет гулять с любой собакой, с кабелем, с сукой, с детьми, со всеми. Но он сильно живой. У меня внучка 9 лет. Конечно, ее завалить может. Он прыгает, он, ну, он никогда не укусит, он хороший, он добрый. Ребенок не боится? Нет, у нас, ну, она здесь не живет, вот, ну, она его не боится, конечно. Ну, тоже большой, красивый, тоже кабель. У вас и курочки, и голуби, он не охотится? Попервах первых любая собака начинает охотиться. Месяцев 9 это начинается охота. И штук 5 голубей каждая собака у нас съедала. Но за этим поступает наказание. Не сильное, но наказание. Поэтому, когда бывает одного голубя съешь, накажешь, второго, когда он съедает третьего, и ты только заходишь во двор, он уже прячется, он знает, что шкоду сделал. Третий, четвертый, и все. И на этом они перестают трогать у вас, голубей. У вас есть секреты воспитания животных? Ну вообще по правилам, кнут и пряник. И все. Наказание и поощрение. Сделал хорошо, значит, нужно похвалить. Вот да сейчас он делает, конечно, очень плохо. Он... Ой, ну, конечно, я не буду наказывать его сейчас, но наказание бывает тоже жесткое. Он сейчас не слушается. Нет, он сейчас совершенно не слушается. Но это новые запахи, новые люди. И плюс не выгуляны, потому что снегопад был, мы не ходили гулять практически, вот, потому что это несет, это тянет в лесу сугробы, и во дворе что же негде сильно побегать, что ж по дорожке пробежался туда-сюда и все, поэтому просто не выгуляны. Особенности ухода за собака, надо собака подвижная, да, надо да, много гулять. Надо много гулять. Восточник, азиат не очень. Азиат он так он прошелся там тем-тем. Облаша, облаша, он развернулся, сам уходит, лен, ляжет и просто себе лежит. Этот гулять хочет постоянно. Но он скучает, конечно, во дворе. Летом проще. Летом мы на дворе постоянно. А зимой, конечно, мы практически в доме находимся, так как холодно. И они скучают собачки. Как он проявляет свои эмоции? Вот так. Прыгает и хочет целовать. Но это собака так ну, волки так, да. Они прыгают в лицо, когда мама приносит корм и просят еду. Вот и он. Мама вышла, и он прыгает маме прямо в лицо. Дай ням-ням. Но они очень послушные, очень хорошие, очень красивые. Я не знаю, я их люблю просто. Просто потому, что они есть, и все. Вот мало вам собак, голубей, еще у вас и попугайчики. Ну, любим мы очень птичек. Зимой заходишь, на улице мороз, а они поют. Летом у нас здесь, когда двери у них открыты круглые сутки, это пение очень приятно. Соседи <связано> не жалуются? Нет, соседи как раз не жалуются. Какие у вас породы У нас есть розеллы, чехи, волнушечка, пенантики, певчие. Ну, у нас есть разное, чтобы для души для всего. Плюс, Кто когда любимый? приходят знакомые с детками, мы очень любим их водить. Кто любимый? Любимые? Ну, наверное, чехи. Это чуть больше, чем волнушка, вот зеленые шапочки такие красивые. Вот мы их очень... Ну, мы любим всех животных. Мы даже вот этих воробьев, которые приезжают к нам на подкорку, мы, наверное, и их любим. Мы вообще любим живность. Тварини більш справжні, ніж люди. Вони не хочуть тобі лестити, не хочуть справити на тебе якесь враження, нічого показного, які вони є, такі і є, як каміння і квіти, або як зірки на небі. Герман Гесе, Роман Степовий вовк героям цієї програми. Любов до тварин приносить розраду і дає відчуття гармонії з собою та заточуючим оточуючим світом. А це погодьтеся чимало. Новые истории та знакомства у наступных выпусках программы «Звери в квартире».